Добрый день, друзья! Сегодня совершим небольшую прогулку по осеннему лесу. Сегодня у нас 29 октября 2021 года. Пасмурно, но сравнительно тепло. Температура где-то плюс 10. Ветра практически нет. Вот в данный момент вообще ни дуновения. Деревья сбросили листву. Одни сосны продолжают радовать свежей зеленью. На листьях капли росы. Вот вышли мы на берег реки Усманка. Но от реки, в принципе, остался один ручеек. А когда-то была полноводной в этом месте. И не так уж давно. Листва полностью облетела практически со всех деревьев. Вот отдельные кустики остались еще с желтенькой, яркой листвой. А основная масса лежит на земле. Вот такой ручеек. Природа к зиме уже подготовилась. Вот пустынно, тихо в лесу. Огромные деревья с голыми ветвями навевают какую-то осеннюю грусть.
Из дубов колдунов облетела листва. Сказочные дубы. Вот еще один красавец, мощный, раскидистый. Как стволы переплелись. Какие могучие ветви. Вот такой он осенний лес. Вдобавок еще сегодня пасмурно. И навевает он какую-то тоску.
Тоску по солнечным дням, по теплу, по лету. Елочка выросла между двумя дубами. Дубы мхом поросли. И вот здесь, в осеннем лесу, мы нашу прогулку небольшую завершаем. Походили по унылому осеннему лесу, посмотрели на природу. Подписывайтесь на канал, пишите отзывы, ставьте оценки. До скорых встреч! Грустная получилась прогулка.